Доброй ночи, события дня на БТБ. К пограничникам, которые обороняют пункт пропуска Мариновка в Донецкой области, подошла подмога. Сводный отряд Госпогранслужбы и Вооруженных сил Украины. После атак авиации усиления огня пограничников часть террористов скрылась в направлении России. Противостояние продолжается. Среди украинских пограничников ранено 5 человек. Им оказали помощь, однако они решили далее с товарищами продолжить бой. Напомню, что противостояние началось около трех часов дня. Со стороны Украины и России подъехали... Со стороны России к Украине подъехали БТР и несколько команд оборудованных крупнокалиберными пулеметами, а также три микроавтобуса с боевиками и четыре легковых автомобиля. Авиация вооруженных сил Украины дважды нанесла огневой удар по позициям нападавших. Глава Госпогранслужбы заявил, что ведомство приняло все возможные меры для защиты границы. Однако сейчас нужно объединить усилия всех силовых структур, чтобы дать отпор боевикам. Сегодня я в Котре закликаю до того... Сегодня я еще раз призываю к тому, что надо немедленно осуществить комплекс мероприятий по обороне государственной границы имеющимися силовыми и правоохранительными ресурсами государства. А также прекратить информационное противостояние в обществе, дискредитацию действий пограничной службы, личный состав которой с оружием в руках защищает интересы государства. Мы защитим границу и государство только совместными действиями всех силовых и правоохранительных структур. Давайте, наконец, вместе защищать Украину. Давайте, вреште, разом обороняты Украину. Украинские пограничники не могут противодействовать прорыву границы, когда речь идет о сотне боевиков, заявил координатор группы информационное сопротивления Дмитрий Тымчук. По его словам, необходимо создать полосы обороны на восточной границе, выделять отдельное подразделение для прикрытия действий пограничников. Тымчук одобрил создание групп оперативного реагирования и их поддержку военной техникой и авиацией. Также он прокомментировал слухи о сотнях километров границы в Луганской области, которая не контролируется погранслужбой. Может быть, не о 100 километрах, но действительно есть участки, которые в настоящее время не обеспечены надлежащим уровнем охраны. И э, объяснений пока этому факту мы не находим. Госпогранслужба сообщает о том, что за последнее время было создано 400 блокпостов вдоль восточной границ, 200 огневых точек и так далее. Но э, в реальности мы видим участки, которые э, фактически пограничники не контролируют. Верховная Рада сегодня приняла немало законопроектов, в частности, это изменение к закону Украины по борьбе с терроризмом. За него проголосовали 239 парламентариев. Таким образом, депутаты расширили полномочия сил АТО. О парламентском дне расскажут наши корреспонденты. С раннего утра в парламенте Димаш фракции «Удар» после каждого голосования на табло «Ноль от ударовцев». За 217 решение не принято по фракциям. Батьківщина 65, партия 38, удар 0. Сначала других депутатов не голосование коллег по коалиции не смущало, пока не дошло до законопроекта о борьбе с терроризмом. Если речь идет о нас, безопасности, если речь идет о территориальной целостности Украины, если речь идет о жизни украинских граждан, о жизни украинских солдат, все другие вопросы второстепенные. Вы не имеете права свои личные амбиции ставить впереди жизни украинских людей. Это нечестно и, безответственно. Это не честно, и это безответственно. Ударовцы сразу в оборону. Говорят, не будут голосовать, пока не поставят на рассмотрение документ о создании временной следственной комиссии. Она должна изучить, как были использованы бюджетные деньги и пожертвования украинцев на армию. А это немало, ни немного, ни в общем, более 7 миллиардов гривен. Спикер идет на уступки. Комиссию создают. Мы наполягли на том, чтобы сегодня... Мы настояли на том, чтобы была создана такая комиссия. Она начнет свою работу уже сегодня, чтобы еженедельно все граждане Украины получали полный отчет, куда идут средства, которые направлены на армию, на что они используются, на какие суммы что приобретается, чтобы не было никаких подозрений в коррупции, чтобы каждая копейка, собранная гражданами на армию или дотация бюджета, была использована по целевому назначению. После этого ударовцы, как и обещали, начали работать и отдали свои голоса за изменение закона о борьбе с терроризмом. Документ, в частности, обязывает предприятия, учреждения и организации, которые находятся в районе проведения АТО, прекращать свою работу по требованию военных. Также депутаты предоставили Минобороны право задерживать преступников, а в случае реальной угрозы жизни и здоровью людей – право на обезвреживание террористов. Госслужба связи должна обеспечивать секретность переговоров участников АТО. Кроме Кроме того, усиливаются меры по охране государственной границы, расширяются полномочия пограничников. Были расширены полномочия некоторых органов, в том числе пограничников, которые могут действовать не только в зоне пограничного контроля или линии вдоль границы, на самой границе или в пунктах пропуска, но и за пределами этих районов. Например, в Луганске. Это уже достаточно далеко от самой границы, но по закону пограничники не были субъектами борьбы с терроризмом но теперь стали ими. А дальше работа пошла более слаженно. В общем, за день депутаты приняли 13 решений, среди которых и повышение соцзащиты военнослужащих и членов их семей. К примеру, если военные не могут получить свою зарплату, вместо них это сделают родственники. А еще депутаты частично решили жилищные проблемы военнослужащих. Законопроект обеспечивает накопительную систему, внесение на личный счет военнослужащего вооруженных сил Украины, других военных формирований и правоохранительных органов специального назначения, денежных средств, которые после освобождения указанных человек с военной службы должны быть использованы на строительство или приобретение жилья. А вечером депутаты перешли к экономическим вопросам и попытались определить направление бюджетной политики на 2015 год. Свои прогнозы предоставил Минфин. Рост ВВП 1,7%, инфляция 5,4%, дефицит бюджета 3%, а госдолг не выше 55% от ВВП. При этом в следующем году никакого роста соцстандартов ожидать не стоит. А вот повышение тарифов на газ и тепло будет. Малообеспеченным семьям государство обещает помочь компенсациями которые действуют сейчас в общем бюджет будет сформирован на базе нынешнего налогового кодекса с некоторыми корректировками до конца этой пленарной сессии мы предложим еще и отдельные изменения по налогообложению пассивных доходов институтов совместного инвестирования и авансовых платежей по дивидендам при этом в смете на 15 год правительство учтет возможность передачи полномочий на места, но бюджетную резолюцию депутаты раскритиковали и отдали за нее всего 125 голосов. Спикер парламента поручил профильному комитету вместе с Кабмином согласовать позиции и в ближайшее время предоставить новый документ. Анна Каменева, Вера Свердлова, Тарас Чкан, Александр Котельников, Андрей Коваль, БТБ. 28 банков уже утвердили программу помощи военнослужащим, которые имеют кредиты. Еще 8 финучреждений разрабатывают такие документы. Об этом сообщил глава Национального банка Украины Степан Кубев. По его словам, заемщики, мобилизованные в ряды вооруженных сил, уже обратились за помощью в 14 банков. Ознакомиться с информацией о процедуре предоставления помощи можно на официальных сайтах банков. По словам главы НБУ, демонстрация финучреждениями патриотизма и социальной ответственности, безусловно, будет содействовать укреплению доверия граждан Украины к банковской системе. Страны Большой Семерки выделят Украине 11 миллиардов евро финансовой помощи в ближайшие годы. Об этом говорится в коммюнике лидеров крупнейших индустриальных государств, принятом на саммите в Брюсселе. Основная часть международной финансовой помощи будет перечислена через МВФ и Мировой банк. В то же время мировое сообщество выдвинуло России четыре требования. Отвести войска, войска от границ Украины, остановить приток оружия и боевиков на восток Украины, а также обеспечить бесперебойные поставки газа. В то же время Москву призвали сотрудничать с новоизбранным президентом Украины Петром Порошенко. Если Кремль откажется от диалога с Порошенко, уже через месяц против России могут быть введены новые санкции. Инаугурация дает прекрасную возможность для диалога, и Россия должна ей воспользоваться. России нужно признать Порошенко законоизбранным президентом Украины. Россия пользуется влиянием на боевиков на востоке Украины, поэтому должна убедить их прекратить насилие, сложить оружие и начать диалог с украинскими властями. Президент Франции Франсуа Олланд вызвался выступить в роли миротворца. Он будет вести дипломатические контакты лидеров России и Украины во время торжеств по случаю 70-й годовщины высадки союзных войск в Нормандии. Празднования начнутся завтра во Франции. В них примет участие победитель президентских выборов Петр Порошенко. Несмотря на международную изоляцию во Франции ждут и президента России Путина. Авария микроавтобусов в Польше забрала жизни семерых украинцев. Четыре человека получили ранения различной степени тяжести. Эту информацию подтвердили в министерстве иностранных дел Украины. Людей доставили в местные больницы. ДТП произошло в районе польского города Гоголин. Обстоятельства инцидента а также личности погибших и пострадавших устанавливаются. Менять мандат народного депутата Украины на удостоверение мэра Киева. Сегодня в 12 часов дня в Киевсовете Виталий Кличко официально взял на себя ответственность за будущее столицы. Вместе с ним еще 120 депутатов Киевсовета вступили в свои полномочия. Как это было, расскажет Виктория Лопатина. Первая сессия Киев совета седьмого созыва открылась, как и полагается, в помещении столичной мэрии. В зале зарегистрировалось 109 новоизбранных депутатов. Среди них и экс-глава столицы Александр Амельченко. Он делится своим опытом со вступившим в права Виталием Кличком. Если капитан сформирует команду по каждому направлению: медицина, образование, культура и наука, коммунальный комплекс строительный комплекс, промышленный комплекс, транспорт и связь. И это будут специалисты не по политическим взглядам, а по профессиям, по навыкам и способности работать, то Виталию Владимировичу подвластно будет все. Депутаты из ряда фракций уже обещают, мэру придется считаться с их мнением. Благие намерения будут поддерживать, однако не допустят принятия решений, которые будут ущемлять права граждан. Если, например, фракция «Удар» предлагает какое-то решение, которое совпадает с нашей программой, мы голосуем «за». А если мы видим, что предлагается решение о выделении коммунального имущества в аренду на 10 лет за 5 гривен кому-то, то мы однозначно голосуем «против». В 11.30 открыли заседание, на котором новоизбранный мэр Виталий Кличко принял присягу. Я, Виталий Кличко, вступающий на посаду киевского міського головы, присягаю. В своей речи он объявил нулевую терпимость к борьбе с коррупцией, пообещал регулярно отчитываться о своей деятельности. Однако, чтобы он смог в полной мере оправдать ожидания киевлян, нужно, чтобы президент назначил Кличка еще и главой Киевской государственной городской администрации. Петр Порошенко, как президент. Петр Порошенко, как президент Украины, должен назначить мэра главой государственной администрации, чтобы иметь влияние, ремонтировать дороги, лифты, подъезды, чтобы было влияние на бюджет, чтобы была исполнительная вертикаль. Под зданием мэрии еще с утра собралось около полутысячи киевлян. Люди встречали Виталия Кличко аплодисментами. Он же, в свою очередь, перед ними зачитал текст присяги еще раз. Сегодня я здесь с 10 утра, потому что, наверное, Ивляне сделали самый большой шаг в своей жизни. Они наконец-то выбрали правильного человека. Выбрали Виталия Кличка. Дай Бог, чтобы что-то были какие-то действия, чтобы не было так, как так раньше, чтобы Влада что-то что-то делала. Очень обнадеживающий. Я верю, Кличко. Я верю лидеру партии Удар. Его порядочность. У него всегда были большие цели в жизни. Сегодняшнее заседание можно назвать организационным. 109 из 120 депутатов, зарегистрировавшихся сегодня, получили удостоверение депутатов Киевсовета. А вот решений никаких не принимали. Первая, можно сказать, торжественная сессия в Киевсовете окончена. Новоизбранные депутаты получили свои удостоверения. Виталий Кличко, официально мэр Киева. Продолжение уже завтра в 11 часов утра. По его словам, будет избран новый секретарь Киевсовета, а также сформированы профильные комиссии лопатина андрея яковенко бтб мы видели ад на земле так называется первый изданный на материковой украине сборник документов о депортации крымских татар его презентовали вместе с книгой о Мустафе Джемилеве. о страшных страницах истории крымско-татарского народа в следующем сюжете Герой книги и лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев на презентацию приехал прямо с аэропорта. Он прилетел из Польши, где его наградили премией «Солидарность» за поддержку гражданских свобод в Украине. Сумма награды – миллион евро. Из них 700 тысяч необходимо потратить на развитие демократии. Там э, единственная оговорка, оказывается, нельзя на гуманитарные цели тратить. Но я в этом вопросе тоже выторговал себе право выделить как минимум 100 тысяч евро на оказание помощи семьям Небесной Сотни, погибшим ради нас на Майдане, и семьям убитых в ходе антитеррористической операции. Появление сборника документов именно в это время очень символично, говорят историки. С одной стороны, круглая дата – 70 лет со дня депортации крымско-татарского народа. А с другой совпадает с уже второй по счету аннексии полуострова России. Первая была еще 230 лет назад. Эксперты непроизвольно проводят аналогии. Чем не депортация, нынешнее событие, когда, скажем, господину Мустафе Джимильеву запрещают въезжать в Крым за пределы 19 -го года, то есть на 5 лет. А вот Украинский институт национальной памяти даже начал проект под названием «Наш Крым». В его рамках исторические факты засвидетельствуют, что полуостров никогда не был исконной русской территорией. До первой аннексии там мирно уживались разные народности – греки, болгары, армяне и, конечно же, крымские татары, которые сформировались там как этнос. После присоединения Крыма к Российской империи, политика этой страны в первую очередь заключалась в том, чтобы освободить данную территорию от коренных народов, чтобы потом постепенно переселить сюда российский или, как говорили, русский элемент. Вот и герой представленной сегодня книги, Мустафа Джимилев. уверен, Крым еще вернется в состав Украины. Виктория Попович, Арсений Меглазов, БТБ. В это верят все украинцы, что Крым обязательно снова станет украинской территорией. Спасибо, что вы были с нами. До встречи ровно в 23.00.